Здравствуйте! В эфире программа «У книжной полки». Ее ведущая Наталья Казанцева. В настоящее время широко известны десятки сказаний о чудотворных иконах, которые почитаются во всем православном мире. Возникновение этих повествований относят ко временам иконоборчества и даже к предшествовавшей эпохе. Разделяются произведения о чудотворных иконах на две большие группы. Сказания обо всех чудесах от иконы, известных к моменту написания, и повествование о каком-либо отдельном, наиболее известном и значительном чуде от образа. Со временем истории, связанные с чудотворными иконами, умножались. Они входили в жития и в другие жанры, в летописи, воинские повести, сказания об основании монастырей, проповеди, патирики и другие. Одной из книг, которая в художественной форме рассказывает о чудотворном образе Пресвятой Богородицы, мы предлагаем сегодня вашему вниманию. Она вышла в свет в издательстве Московской Патриархии и называется «Амафор над миром. Ченстаховская. Чудотворная». Итак, эта книга в художественной форме рассказывает многовековую историю чудотворного образа Пресвятой Богородицы Ченстаховской, который до последнего времени оставался в тени таких великих святынь, как Владимирская, Казанская, Иверская иконы Божией Матери, хотя он прославился чудесами еще в Древней Руси. В центре повествования прославленная икона. Но, конечно, вокруг нее и перед ней живут и молятся люди, священники, верующий народ, иконописцы. Через нее совершаются чудеса и исцеления. Читатель побывает в Древней Руси, в Польше, в Венгрии, узнает, как подчас неожиданно складываются судьбы героев произведений, которые живут под святым амафором Божией Матери и покровительством ее ченстаховского образа. Автор книги – ученый-литературовед и писатель Василий Костерин, в настоящее имя его Валерий Владимирович Липахин. Известен нашим читателям как автор более 2 десятков научных монографий об иконах. С детства любивший русскую литературу, он, окончив после школы Кольчугинский техникум по обработке цветных металлов давлением, поработав по специальности и послужив в армии, решил связать свою жизнь со словесностью. Высшее образование получил в педагогическом институте Владимира. Изучал немецкий и французский языки, по окончании вуза остался там преподавать. Когда в пединституте появился новый факультет «Русский язык для иностранцев», его пригласили вести там занятия. Во время обучения группы студентов из Венгрии произошла встреча Липахина с будущей женой, в результате чего в 1977 году Валерий Владимирович переехал в Венгрию. Там он окончил филологический факультет университета, стал преподавать русскую литературу в одном из ведущих венгерских университетов – Сегедском. Впоследствии к литературе добавился еще один предмет – иконология. Соответствующее образование он получил в Свято-Сергиевском богословском институте в Париже, где защитил кандидатскую диссертацию. Вообще иконами Валерий Липахин стал интересоваться еще в пору своего студенчества. Город Владимир давал возможность познакомиться с шедеврами русской иконописи. За границей он продолжил заниматься изучением икон. Удаленность от родины не мешала ему, а наоборот, помогала быть объективнее в изучении русской истории. Его работы и книги вплоть до 2002 года выходили только за рубежом, а потом появились и в России. Среди них иконичность древнерусской культуры, икона в изящной словесности, функции иконы, образ иконописца в русской литературе XI-XX веков. Изучение икон для Валерия Владимировича неразрывно связано с изучением русской литературы. Первая статья, где они выступают единым целым, появилась еще в начале 80-х годов, после чего было немало и других различных публикаций. В какой-то момент вместо ученого Валерия Липахина появился писатель Василий Костерин. Под этим псевдонимом в 2012 году была опубликована его повесть «Не опали меня, Купина». В ней впервые в центре повествования оказываются исторические факты, драматические события 1812 года, когда Россия пережила вторжение наполеоновской армии. Вымышленные персонажи соседствуют с реальными лицами. Большое внимание автор уделил образу Божией Матери неопалимая Купина. Его литературное творчество было оценено по достоинству, номинацией на Патриаршую премию. После Валерий Владимирович написал еще 3 книги, и одна из них – это «Амафор над миром». Она посвящена Ченстаховской иконе Божией Матери. Как отмечает автор, сказание об этой иконе удивительное, но его почти не знают в России.
Ранняя история иконы связана с Византией, что, как считает автор, вполне естественно. В своей известной проповеди святой патриарх Фотий говорил об ченстаховском образе следующее. «Се дева Матерь смотрит девственно и вместе с тем матерински. Так живо красками написаны уста ее. Они сжаты и умолкли от какой-то тайны, однако нет в них и неподвижного спокойствия. Во всем лике не видно никакой искусственной прекрасы. Напротив, как бы живой прообраз. Так написанный образ Девы имеет в себе печать произведения истинного всесвятого православия». По преданию, патриарх Фотий именно этой иконой благословил святых Кирилла и Мефодия на проповедь православия среди славян и вручил им эту икону. Ченстахов стоит на реке Варта. По ней в IX веке пролегал путь на север, по которому прошли святые братья. И так родилась версия, что именно они доставили эту икону в польский городок. Однако достоверно это неизвестно. Ченстаховская – одна из самых почитаемых святынь не только в Польше, но и в Италии, в Венгрии. Повсюду в Европе есть списки с этой чудотворной иконой. А в России самый знаменитый ее список, как полагает автор, тот, что стоял в Казанском соборе в Петербурге. Монахи Ченстаховского монастыря в 1813 году, когда наши войска уже шли через Польшу во Францию, подарили этот список генералу фон Сакину, который командовал нашими войсками. Он передарил ее Кутузову, а тот послал в дар Александру I. Государь распорядился поставить ее в Казанском соборе, где хранились и другие святыни, связанные с войной 1812 года. Ченстаховская чудотворная икона стояла там, в левом пределе, и пользовалась почитанием петербуржцев. Обо всем этом вы прочитаете в книге «Амафор над миром». Действие произведения начинается в 1945 году, когда советские войска взяли Ченстахов, а немцы перед отступлением заминировали монастырь и в том числе часовню, в которой находилась чудотворная икона. Один советский офицер, военный корреспондент, в повести он называется «Писателем», стал свидетелем разминирования. В тот момент он первый раз увидел эту икону. Она на него сильно повлияла, хотя он считал себя атеистом. Вернее, действительно был атеистом, но ему захотелось проникнуть в тайну чудотворной иконы, в загадку почитания Пресвятой Богородицы. Так начинается история героя. Он общается с теми, кто знает историю образа, пишет о нем сказания, интересуется православием, но в конце концов так и остается вне церковной ограды. Атеизм, воспитанный в нем с детства, мешает ему воцерковиться. В повести есть еще два действующих лица. Один офицер, который командовал разминированием, и сержант, непосредственно проводивший операцию по разминированию. Втроем офицер, сержант и писатель провели вместе несколько дней. А после войны, когда военный корреспондент стал знаменитым писателем, он вдруг вспомнил о своих товарищах по Ченстаховскому событию. Начав писать воспоминания, он захотел разыскать боевых друзей. Позвонил в Министерство обороны, и ему дали их адреса. Оказалось, что и офицер, и сержант оба стали священниками. Повесть заканчивается тем, что уже после смерти писателя его боевые товарищи открывают рукопись, которую он им оставил. И оказывается, что это его художественное произведение, посвященное Ченстаховской иконе Божьей Матери. В завершении программы скажем еще несколько слов о том, как появились на свет эта книга и другие художественные произведения Липахина, повествующие о чудотворных иконах Богородицы. Как уже отмечалось в начале, Валерий Владимирович является автором многочисленных монографий об иконах. Но однажды он услышал от своей дочери, что эти его работы, написанные научным языком, недоступны для широкого круга читателей, потому что они слишком сложные. После разговора с дочерью, которая и посоветовала писателю обратиться к художественной форме, Липахин стал писать повести, в центре повествования которых стоит не столько человек, сколько чудотворная икона. Дорогие друзья, эту книгу и другие издания, о которых мы рассказываем в нашей программе, спрашивайте в церковных книжных лавках и православных библиотеках. Желаю вам интересного и полезного чтения. Всего вам доброго. До свидания.